Дорогие друзья, мы с радостью представляем вам нового нашего члена большого семейства по кличке Лютик. Вот Полиночка держит его на руках. Смотрите, какая это крошечка. Это просто маленькая, что такое. Лютик, сладуха, какая сладуха. Приезжайте к Лютику на знакомство. Наш ладный песик вас очарует. Да? Смотрите, какой у него пушистый хвост. Тут, правда, у нас укладочки. Надо их вычесать. Вот смотрите, какой он. А поставь его, Полин, теперь. Вот. Видите, он ниже колена. Так что он не кричит.